Нас окружает удивительный мир, который мы перестали замечать. Из-за лесных пожаров и варварской вырубки деревьев ежегодно погибают тысячи животных и птиц. Всего 22% леса осталось нетронутыми людьми, поэтому волонтерский педагогический отряд «Педагоги за штурвалом» не смог пройти мимо данной проблемы. В День пермских лесов студенты-волонтеры приняли участие в посадке деревьев, ведь им не безразлично, что будет с нашей планетой. Мы за чистую планету, богатую лесами.